Всемирный уйгурский конгресс призвал уйгурскую диаспору провести утром 23 января 2024 года большую совместную демонстрацию перед штаб-квартирой ООН в Женеве. Сообщается, что акция протеста состоится в период созыва 45-й сессии рабочей группы по периодическому обзору глобального реестра прав человека Совета ООН по правам человека. В этом контексте китайский режим усилил свою внешнюю пропаганду и деятельность в ООН, пытаясь узаконить свои преступления в Восточном Туркестане и привлечь внимание международного сообщества. Власти Бельгии возбудили уголовное дело в отношении правого бельгийского политика Фрэнка Крайльмана по подозрению в шпионаже в пользу китайской разведки с целью дискредитации Адриана Зенца, известного своими расследованиями концентрационных лагерей в Восточном Туркестане. Недавно газета Financial Times, немецкая газета Glass и французская газета Le Monde провели совместное расследование предполагаемого шпионажа Фрэнка Крайльмана, бывшего члена бельгийской радикальной правой партии Фламс Беланг, от имени Китая на протяжении более 3 лет. Шестой Всемирный союз мусульманских ученых провел вторую Генеральную ассамблею в столице Катара Дохи с 6 по 11 января 2024 года. На встрече присутствовало около 1000 известных священнослужителей, ученых, журналистов и представителей неправительственных организаций, представляющих мусульманские страны по всему миру. Напомнив об имидже мусульманских ученых и их ответственности перед обществом, на собрании были приняты решения о внесении некоторых изменений в устав Союза и были избраны президент Союза, 6 вице-президентов и 40 членов правления. Али Мухиддин Аль-Карадаги был избран президентом Союза, а Мехмед Геремес, бывший глава по делам религии, был избран вице-президентом. Бывший президент Союза ученых Восточного Туркестана, доктор философии Атавула Шахьяр, также была избрана членом правления. Избрание президентом Тайваня кандидата, выступающего за независимость, Лай Цзиньде, разозлило Китай. Министерство иностранных дел Китая и его посольство по всему миру предупредили страны, поддерживающие Тайваньскую демократическую прогрессивную партию, которая в эти выходные одержала победу на выборах, а также осудили страны, поздравившие с избранием Лая президентом. Пассажирский самолет с 59 пассажирами и 6 членами экипажа, у которого после взлета в Японии была обнаружена трещина в стекле кабины, вернулся в аэропорт. На прошлой неделе у самолета Boeing 737 MAX-9 во время полета оторвалась дверь для аварийной посадки. При проверке самолетов этой модели были обнаружены незакрепленные детали, и руководство Boeing признало свою ошибку. В ходе своих нападений на оккупированную Газу Израиль атаковал жилые дома, больницы, школы, мечети и церкви. В результате нападений были убиты более 23 тысяч палестинцев, в том числе 10 тысяч детей и 7 тысяч женщин, по меньшей мере 60 тысяч получили ранения.